Что стучит? Что стучит? Девятка пентаклей, хорошие деньги за вашу работу. Что гремит? Что гремит? Встреча с родственниками гремит у вас. Прям буквально приезд родственников. И что на пороге стоит? Что на пороге стоит? На пороге печаль какая-то стоит и страх. Но вот этот страх, вот он необоснованный, кстати говоря. Совет вам на эту ситуацию. Вот делать то, что должно, и будет, что будет. Понимаете? Это, вот этот страх, он больше у вас в голове, чем есть на самом деле. Как на самом деле, вот эта ситуация, как на самом деле. Вы отстоите свои интересы, семерка жезлов идет. Это карта проявленной смелости, твердости, упорства. Это карта самоутверждения, это карта царя горы. Не бойтесь ничего, делайте и придете к